Добрый вечер, дорогие друзья. Вот, собственно говоря, и продолжается наша серия передач «Песня в 21». И сегодня мне, вспоминая, отлично. Виктор Новицкий. Виктор Новицкий, привет. Number one, Италия. Number one. Италия с нами. Сергей. Сергей Кунец, Мария Горбач, Алла Русина. Верим с нами, Алла с нами. Это Петербург. Отлично. Значит, собираетесь таки, хорошо. Это приятно, что нам не доело еще праздновать новогодние рождественские праздники. Да, мы успели пережить Рождество католическое, сейчас будет православное. Неважно, какой праздник, нам лишь бы праздник. Вот. Толик, привет. Толик. Анатолий Тихонов. Понятно, только Тихонов Толик. Да. Вот. В общем, здравствуйте, дорогие, где бы вы ни находились, мы вас приветствуем. Понятно, что многие сегодня за столом. Кто-то сегодня коледует, кто-то уже сделал кутью. У меня кути сегодня как-то нету, но не, зато у меня есть борщ. Вот, я буду борщом праздновать этот самый праздник. Вот, что еще хорошего хотел сказать. Песня, которую вспомнил из таких, ну, новогодних, очень древняя песня, ее почти в концертах не исполняю, только в домашних посиделках, называется «Если б я любил». И там многоточие, такое название песни, «Если б я любил». Написал ее давным-давно, бог знает в каком году, в 1900 каком-то еще. Это был ответ на песню Вероники Долиной «Когда б мы жили без затей, типа нарожала бы детей от всех, кого любила я, всех типа видов и мастей». Понимаете? Такая женская мечта. Я думаю, что многие девушки об этом мечтают. Она так выразила. А я, так сказать, от мужской половины сочинил как бы человечество. Сочинил вот такой вот вариант. И он оказался немножко новогодним. Итак, я понимаю, что мы собрались. Да. Игорь Шестопал, Ирина Евсюкова, Эдуард Маленький, Евгения Ханина, Марина Штигер. С Рождеством всех. С Рождеством, друзья. Зовите своих друзей и поздравляйте этой песней своих друзей и близких. Итак, песня «Если б я любил» посвящается всем нам, особенно тем, кто собирается на Векас и другие южные места. Районы и области. Ой, дай Бог память вспомнить, о чем там пелось-то. Если б я любил так, как мог бы был, я тогда бы плюнул один раз. Я под Новый год вылетел в полет и собрал мои подружки вас. Наш прекрасный круг взвился бы на юг мимо самой утренней зари. Быстро без вещей, вся в токмо детей. А мужей? Ну, если хочешь, бери. Ну, а что потом? Что потом? Ну, а что потом? Честным бы трудом я трудился много-много лет. И большой-большой всем построил дом, а за домом сад и туалет. В нашем бы саду пели кокоду и росли бананы средь зимы, и манго тоже, и не штучных гряд, пели все подряд дети сумасшедшие, как мы. Wah, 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 wah
если б я любил, так как мог бы был, я тогда бы плюнул один раз. Я под Новый год вылетел в полет и собрал мои подружки вас. Да, наш прекрасный круг взвился бы на юг мимо самой утренней зари. Быстро без вещей взят только детей, а детей, ну если хочешь, мужа есть, можешь перебери. Я бы песни пел, делал, что хотел, я плотины строил между рек. Я б свою жену взял бы в ту страну. Пусть среди нас живет, как человек. С праздником, дорогие друзья! Желаю вам хорошо отпраздновать, встретить, подумать. Да! В театре Михаила Новицкого пополнение. Семья Рязанцевых приобрела нового жителя планеты Земля по фамилии Степан. С чем мы поздравляем семью. По имени Степан. Да? По имени Степан. Да. Что бы я делал без оператора нашего эфира, без Елены Пинчук? Да, Елена Пинчук, оператор эфира песни 21. Еще у нас на днях случился день рождения у Маши Ильич. Горбач. Да, Горбач. Естественно, Машенька, привет. Машенька, мы знаем, что ты там, в этом, в телевизоре. Мы из этого, из телевизора тебе шлем привет. Я думаю, что весь мир, вся планета Земля, вот, вижу, лайки тоже присоединяются к этому празднику. Где бы вы ни были, что бы у вас ни было, есть у вас кутья сегодня, нет у вас кутьи сегодня, есть у вас борщ, нет у вас борща, может, вы вообще вегетарианец, а может, не дай бог, вы режиссер, которого посадили в тюрьму за убеждения. Вот. Где бы вы ни были, может, вы сегодня баландой празднуете. Ну, празднуйте и знайте, что мы с вами. И желаем вам справедливости, счастья, добра, любви и мира на нашей несчастной уже планете Земля. Обнимаем вас, дорогие. С праздником. С праздником. Подписывайтесь.